Когда за окошком дождливая холодная погода, даже на море становится немножко грустно. Достаточно жарко растопить камин. У нас вот на оливковых дровах. Собачки вот лежат, тоже греются. И приготовить что-нибудь солнечное, вкусное. Я в таких случаях беру айву. Это очень просто. Порезать ее, сбрызнуть лимончиком, полить медом. Добавить капельку коньяку, немного грецких орехов, корицы и гвоздики, немножко сливочного масла, горстку синего вяленого изюма. И я еще где-то чашечку воды добавляю кипяченой. Все, накрываем все это фольгой и ставим в духовку.